Сучасний український театр він як, як сама Україна нікому не подобається, але всі дивляться і терплять. Ми вам пропонуємо альтернативний театр. Андрій Молочний Сергій Бритула Тернопільський Сірий. Друзі, ну що ж, раз ми вийшли на цю сцену, значить зараз буде пародія на український сучасний театр. И отже, зараз ми пропонуємо вам усім перенестися у 1654 рік в славне місто Переяслав, надеменш славну Переяславську Раду. Дві особи. Нескорений Богдан Хмельницький та підступний посол Росії. Не Чорномирдин, це важно. <плес> Постанова Переяславська Рада. Під ваші описки. Ну что, Богдан, давай поприветствуем друг друга. Давай. Не, ну мог бы ниже поклониться послу России. Вот ты и фак американский посол России. Каждый с коллег будем контракт подписывать. Значит, запоминай, Богдан. Первое, называйте себя Малороссией. Второе, отдаете нам Крым. І третє. Всі фільми дублируєте на русском языке. Та ж чи за це боролась стільки років Україна? Чи ж за це козацька старшина та січовики кров свою гарячу проливали? Чи за це чорноброві виплакали свої очі? Хуй вам! Ты что, Богдан, что ты делаешь? Мы на официальном мероприятии, что ты материшься? У нас тут программа на 4 дня. Фотосессия, сауна, девочки. А что знаешь ты, Москаль? Что, наикрасивейший в свете девчата, то и украинские? Знаем, знаем, поэтому их и пригласили. Сейчас посидим, выпьем русской водочки. Солись со своим брыдким шмурдяком. Вы наикрасивейшие в свете что джерельная и прозорости украинская горилка. Медовка ел. Понял? Ну понял, понял. Что ты кричишь? Давай, первый тост. Давай выпьем. За два братских народа. За объединение их в единую державу, перед которой все станут на колени. За... Сильную Украину! Діті, орти Богдан, а то, знаєш, як ми козаки хитрістю беремо. Коротше, був бой. Що бой, ваєво? Льот западло, патрони кончились. Я дивлюсь рядом болото. А у нас є всесвітньо відома козацька хитрість. Е, взяти очерет, залізти під воду і тко дихати, оставиш потом. Так і зробили. 16 тисяч козаків. Під воду. і дихаєм. На, на, ладно. Коротше, приходять турки. Дивіться, нема нікого. Поняли, що воювали з биками. Ха-ха-ха. Это гениально. Давай, первый тост. Второй тост. Выпьем за сообразительность. И... За Так, тогда пьем два раза. За сообразительность, за кметливость и подписываем контракт. Казак пьет три, не пьянее. Раз. Два. Три. Слушай, Богдан, слушай, лупани еще раз, я на мобилу засниму, как бы казаки бухают. Ты херню снимаешь, ты. Поставь своим боярам на шапке яблоко, а я буду пыли из пистолета стрелять по яблокам. не понял, Богдан, по каким яблокам? По <глосленный> Так, ладно, Богдан, выпил. Все, держи себя в руках. Давай, подписываем контракт. Бушо! Бушо? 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 Тогда смотри, не подпишешь контракт. Не будем помогать Украине с турками биться. Ах так, ах так! тогда мы перестанем вам на тверску девок поставлять! Горячий на в свете! Я помню! Ах так ты! Ты так? Тогда, тогда мы не будем поставлять вам фарфор, расписанный под и Хахламу! А нахер надо? нафак американский. А будете вот из перегрей границу с Молдавией, будете жить в непоштукатуренных Ах а, так! Ты так заговорил! Ты так! Тогда мы! Тогда мы! Про как Хохламу я говорил! Тогда, тогда, тогда мы не будем помогать вам с турком биться! А как тяжко шантажировать Украину, когда нет ни нафти, ни газа? <плес> ладно, Богдан, ладно, погорячились и хватит. Надо дело делать. И подпись уже себе придумал? Да. Смотри, у меня вот такая вот. Вот, вот такая. А, а в у меня в школе с барашечками. Вот. Расставлю и на века. Молодец, Богданчик. «Підписав! красавела, ти супер! Стій. Що думаєш, напоїв Богдана, подпіс взяв, погнав. Дурачок, не знаєш, куди в'язуєшся. Похір, що я там підписав. Побачиш, пройдуть роки, ми будемо називатись Україна, Крим буде наш і фільми ми будемо дублювати українською мовою. Не бывай такому! На фак американський будет во все життя! Давайте зараз! Андрій Молочний! Сергі придуалинський сіри! Учасний український театр спеціально для камері! Поселі!